Дорогие друзья, я рада новой встрече с вами у меня на YouTube-канале по вязанию. Зовут меня Лара, и в этом видео я предлагаю вам вместе со мной связать вот такие вот интересные носочки. Вот так. Это пряжа зеленая Alize Artisan, цвет 11, а это бежевая Alize Comfort Socks. Вязала я на спицах чулочных 2,5. Я расскажу вам, какую резинку я вязала, набор, как перейти от резинки к узору. Также мы с вами свяжем вот такую вот аккуратную французскую пятку, или пятка подкова она называется, или круглая пятка. И также мы с вами свяжем вот такой вот мысок. Это ленточное закрытие. Вот так это выглядит. Вот. Посмотрите. И в конце видео мы с вами произведем закрытие сшиванием петля в петлю. Если вам интересно, оставайтесь вместе со мной. И также в конце видео я вам расскажу, что же необходимо предпринять, чтобы связать носок таким узором на размер 40-41. Итак, приступаем к вязанию. Набираем 69 петель любым удобным для вас способом. 68 петель это для резинки 2 на 2 и 1 петля для замыкания в круг. Итак, давайте же посмотрим, каким образом я провязываю резинку к носочку, чтобы лицевые петельки были более ровные в резинке 2 на 2. Итак, я провязываю изнаночный обычный у нас. Я вяжу бабушкиными петлями, поэтому за задние стенки я провязываю изнаночные петельки. А вот лицевые я провязываю первую скрещенную за заднюю стенку, раз, а вторую за переднюю стенку. Итак, у меня получается такая резинка 2 на 2. Так, еще раз, из-за того, что я изнаночные провязываю бабушкиными, я их провязываю за заднюю стенку. Раз, два. Так, и лицевые. Одну лицевую я провязываю скрещенную за заднюю стенку. И одну лицевую я провязываю за переднюю стенку. Таким образом, у меня вывязывается такая ровненькая резинка. Итак, я провязала 20 рядов резинки 2 на 2. И прежде чем перейти к вывязыванию узора на паголинке, необходимо провязать один лицевой ряд и прибавить 4 петли. Как это можно сделать? Сейчас у нас на спицах 68 петель. Я выровняла количество петель на каждой спице, и теперь у меня после выравнивания на каждой спице по 17 петель. Я начинаю провязывать все петли лицевыми, и после каждой 9 петли на каждой спице я добавляю 1 петлю. Итак, провязываем все петли лицевыми. Так, и вот я провязала 9 петель. Теперь вот так вот из протяжки поднимаем протяжку, накидываем на спицу и провязываем скрещенную лицевую.
Так ее подхватываем и провязываем. Вот так. И 8 петель. Продолжаем вязать лицевыми. Так, и точно так же на всех следующих 3 спицах после каждой 9 петли мы провязываем лицевую из протяжки, дополнительную петлю. И у нас после прибавления становится 72 петли, и мы начинаем выполнять раппорт узора. Вот здесь у меня высоту на паголенке 3 раппорта узора. Я вам вставлю схему этого узора. Кто хочет посмотреть более подробно, как вязать этот узор, у меня есть предыдущее видео на эту тему. Пожалуйста, проходите, я оставлю все необходимые ссылки. Давайте с вами встретимся, когда будем разделять петли на вывязывание пятки. Вот в этом месте. Друзья, я довязала паголенок. Вот он так выглядит. И пора приступать к вывязыванию пятки носка. Саму длину паголенка вы можете выбрать самостоятельно. Носочная таблица предлагает для 38-39 размера 16 сантиметров длина паголенка. У меня здесь немного меньше. Также вы самостоятельно можете выбрать и длину манжеты носка. Вот смотрите, бежевых я вязала немножко длиннее манжету, но зато здесь у меня связано 3 раппорта в высоту, а здесь 2. И длина паголенка у меня здесь где-то 15-14 сантиметров. После стирки немного подсело полотно, поэтому получается где-то так, не 16. Ну а вы можете выбрать на самом деле и короче паголенок, связать и длиннее, все на ваше усмотрение. Так, в этой модели у нас связана французская круглая пятка или пятка подкова, как ее называют еще. В бежевых носках я использовала уплотненный узор. Такой узор называется глаз куропатки. У меня есть отдельное видео для узоров, которые уплотняют наше вязание, и можно использовать в вывязывании стенки пятки. Пожалуйста, проходите, смотрите, там в том числе и есть узор глаз куропатки. Вот так вот он выглядит. В зеленых носочках я просто продолжила вязать стенку пятки, как здесь шло по узору, такими жгутиками. И на примере этого зеленого носочка мы с вами провяжем эту пятку. Хочу обратить ваше внимание, что при вывязывании таким узором жгутики количество рядов на 6 сантиметров меньше, всего их 24 ряда. А при вывязывании уплотненного узора здесь плотность этого узора отличается, поэтому, чтобы достичь высоту 6 сантиметров, мне пришлось провязать 34 ряда. И немного по-разному я распределяла петли для этого вязания с этим узором, для вывязывания пятки и для вывязывания этих жгутиков.
Общее количество 34 я отвела на пятку. Как вы знаете, пятка вяжется на половине петель. У нас в работе 72 петли, половина будет 36, но поскольку здесь у нас продолжается узор, здесь вязание получается за счет этих перекрещиваний более уплотненное, поэтому я решила, и как бы так, чтобы логически вырисовывался рисунок, я наверх носочка отвела соответственно 38 петель, получается на 2 петли. Вот у меня верх носочка начинается жгутиком и заканчивается жгутиком, чтобы вот так вот было симметрично. Здесь у меня 38 петель, а на стенку пятки я соответственно отвела 34 петли. Как правило, у нас при вязании на 4 спицах, вот у нас первая спица, да, она начинается, как правило, это у нас низ носочка. Вот первая спица по часовой стрелке, и так далее вторая, третья, четвертая спица. Вот, как правило, первая, четвертая спица у нас отводится на нижнюю часть носочка, на стопу. Но при вывязывании разных узоров возможно и смещение первой спицы. Как я распределила петли для вывязывания вот глаза куропатки. Вот здесь у меня первая спица, здесь четвертая. И я с первой спицы я взяла 14 петель, провязала первую спицу лицевыми петлями, 14 петель, развернулась, потому что стенка пятки у нас вяжется поворотными рядами. И провязала 14, и с этой стороны, с четвертой спицы, я взяла 20 петель. И у меня получилось 34 петли, и я продолжила вязать стенку пятки вот таким образом. На зеленом носочке у меня получается несколько другая ситуация, потому что здесь мне необходимо продолжить вязание узор, и я распределила петли следующим образом. Сначала я на четвертую спицу перевела, провязала 4 петли, 2 изнаночных и 2 лицевых вот этого жгутика, отнесла их на четвертую спицу. То есть просто я их провязала. Так, 2 изнаночных и 2 лицевых. У нас получается вот этот жгутик крайний, он будет на один ряд выше, чем другие жгутики, но это ничего страшного, и в принципе это потом никак особо в глаза не бросается. И далее я провязала 34 петли с первой спицы и со второй. И соблюдая вот этот узор жгутики, и у нас получится крайне тоже жгутик наверху носочка. То есть провязываем на одну спицу 34 петли, соблюдая узор жгутики. Узор жгутики, раппорт узора жгутики состоит из 4 рядов. Перекрещивание наших жгутиков происходит в 3-м ряду. Итак, у нас мы начинаем вязать стенку пятки, и это же первый ряд этого раппорта узора жгутики. Так, итак, провязываем 34 петли. На одну спицу.
Перед тем, как я приступила к вывязыванию стенки пятки, у меня петли были расположены на спицах, так как мне было удобно вязать раппорты вот этого узора с листочками. Так, у меня получилось здесь 32 петли, потому что у меня на одной спице, на первой было 24 петли, а на второй было 12. 4 петли я перенесла с вами на третью спицу. Соответственно, на первой и на второй у меня получилось 32 петли. И теперь я еще 2 петли возьму с третьей спицы, чтобы у меня на стенку пятки получилось 34 петли. Вот наши 34 петли. И, соответственно, вот наши 2 спицы верха носочка. Вот у нас верх носочка будет начинаться с жгутиком и заканчиваться здесь жгутиком. И теперь поворотными рядами мы вяжем с вами стенку пятки на высоту 6 сантиметров. Так, разворачиваем. Старайтесь кромочные петли хорошо подтягивать, чтобы потом в дальнейшем у нас на носочке не было дырочек. Итак, продолжаем поворотными рядами, соблюдая раппорт этих жгутиков, вязать на высоту 6 сантиметров на вот этой одной спице.